В московском парке группа байкеров окружили молодого парня. Насмехаясь над его женственными жестами и выкрикивая оскорбления о его ориентации. Алексей, не сказав ни слова, внезапно ударил главаря кулаком в лицо, свалив его на землю. Этот акт безмолвного сопротивления запустил цепь событий, которая разрушила жизни нескольких человек, включая его собственную. Алексей стоял посреди парка Горького, где осенние листья шуршали под ногами, а воздух был пропитан запахом мокрой земли после дождя. Он ждал Дмитрия, своего тайного возлюбленного, с которым они встречались уже полгода, скрываясь от глаз родных и друзей. Внезапно подошла толпа байкеров, 5 здоровых парней на мотоциклах, с татуировками и цепями. И один из них, широкоплечий с бородой, ткнул в Алексей пальцем: «Смотрите. Девчонка в штанах. Эй, педик, иди сюда. Покажи, как ты ходишь». Алексей замер. Сердце колотилось. Он знал, что в России такие сцены и не редкость, особенно в консервативных кругах. Но сегодня что-то сломалось внутри. Без предупреждения он шагнул вперед и ударил бородача прямо в челюсть. Тот упал, а остальные застыли в шоке. Алексей развернулся и ушел, не оборачиваясь. Но внутри бушевала буря. Что я наделал? Это конец моей нормальной жизни. Дмитрий опоздал на встречу и увидел хаос. Полиция уже приехала. Байкеры орали о нападении. А Алексей исчез. Он позвонил ему, но телефон был выключен. Дмитрий, 28-летний инженер из хорошей семьи, всегда скрывал свою ориентацию, боясь осуждения отца, бывшего военного. Теперь, узнав от свидетелей о случившемся, он понял, это не просто драка. Это вызов обществу, которое ненавидит таких, как они. Вечером Алексей вернулся домой в маленькую квартиру на окраине Москвы. Мать, Мария, 50-летняя учительница, заметила синяки на руках сына. «Что случилось, сынок?» — спросила она с тревогой. Алексей солгал, поскользнулся. Но внутри он боролся, рассказать правду или продолжать прятаться. Он любил Дмитрия. Но страх потери семьи был сильнее. На следующий день байкеры нашли Алексея через социальные сети. Главарь Иван подал заявление в полицию, обвинив в нападении. Алексей вызвали на допрос. «Почему вы ударили?» — спросил следователь. Алексей молчал, вспоминая годы насмешек в школе. Отцовские слова: «Будь мужчиной». Отец умер 5 лет назад, но его тень все еще давила. Дмитрий решил вмешаться. Он пришел к Алексею: «Ты с ума сошел? Они могут посадить тебя». Алексей ответил: «Я устал молчать. Они оскорбляли меня за то, кем я есть». Их разговор перерос в спор. Дмитрий хотел все скрыть, Алексей бороться. Это был первый трещина в их отношениях. Мария случайно подслушала разговор сыновей с другом по телефону и узнала правду. Шок: ее сын гей. В ее мире, где церковь и традиции главенствуют. Это грех. Она конфронтит Алексей: «Как ты мог? Это позор для семьи». Алексей заплакал: «Мама, я не выбирал это». Но Мария
под давлением соседей и собственной совести. Решила, нужно вылечить сына. Она обратилась к психологу, известному своими конверсионными методами. Несмотря на запрет в России, Алексей отказался: «Я не болен». Конфликт разгорелся, Мария угрожала выгнать его. Алексей уйти сам. В это время Дмитрий столкнулся с проблемами на работе, коллеги шептались о его странностях. Иван, байкер, не успокоился. Он распространил видео инцидента в интернете с подписью «Педики дерутся». Видео набрало 1000 просмотров. И Алексей стал мишенью травли. Друзья отвернулись. А Дмитрий, видя это, предложил расстаться: «Это слишком опасно для нас». Алексей почувствовал предательство: «Ты бросаешь меня, когда мне нужна поддержка». Их любовь, казавшаяся крепкой, трещала по швам. Алексей решил бороться один. Он дал интервью анонимному блогеру о дискриминации ЛГБТ в России. Реакция общества была смешанной, некоторые поддержали, другие осудили. Мария, увидев интервью, осознала глубину боли сына. Но ее брат, дядя Алексей, строгий бизнесмен, вмешался: «Нельзя позорить семью. Отправь его в монастырь». Алексей ушел из дома, поселившись у друга. Там он встретил активиста ЛГБТ, который предложил присоединиться к подпольной группе. «Мы боремся за право», — сказал он. Алексей колебался, риск ареста высок. Но молчание душило. Дмитрий, мучаясь совестью, вернулся: «Я был трусом. Давай вместе». Они reconciled. Но цена была высока, Дмитрий потерял работу из-за слухов. Высокий накал, полиция закрыла дело о драке. Но Иван напал на Алексея ночью. Алексей отбился, но получил раны. Это стало поворотным моментом. Он подал в суд на Ивана за хулиганство и хейт-спич. Судебный процесс привлек внимание СМИ. Алексей тестифиет: «Я ударил, потому что устал от ненависти». Общество разделилось, консерваторы осуждали, либералы поддерживали. Мария, видя страдания сына, изменила мнение. Она пришла в суд: «Я люблю своего сына таким, какой он есть». Это был акт примирения. Но дядя отвернулся от семьи. Дмитрий студбиой Алексей. Но его отец узнал правду и отрекся: «Ты не мой сын». Потеря семьи сломила Дмитрия. Он впал в депрессию. Алексей выиграл суд. Иван получил штраф. Но победа была пировой, друзья ушли. Работа потеряна. Алексей и Дмитрий решили уехать в Европу. Но визы отказали. В кульминации группа байкеров окружила их дом. Алексей вышел один, готовый драться. Но Дмитрий Джайнт: «Вместе или никак». Они отбились. Но Дмитрий ранен. В больнице Алексей осознал: их любовь сильнее ненависти. Мария пришла: «Простите меня». Семья реунайтит. Но шрамы остались. Кто прав, Алексей, выбравший борьбу? Или те, кто молчит ради безопасности?